вниз. Вот она. Так, красиво, ребят. Но это другая история. Всем привет, мальчики и девочки, тетеньки и дяденьки. Сегодня вновь мы выехали с Володей на озеро, на это голубые озера. Так что сегодня ветерок, погода где-то минус 10, ну и ветерок тоже где-то 10 метров в секунду. Палаточку поставил, Володя взял. Что получится сегодня, ребят, не знаю, потому что скачки погоды температурные. Так что не знаю, что получится. Сейчас, может, несколько жерлиц поставим и будем ходить искать окуней по этому озеру. Ветерок, конечно, не совсем приятный. В мороз, в тишину намного проще или комфортнее, ребят, рыбачить, чем когда тепло и такой ветер. Так что давайте смотреть, ребят, что у нас получается. А я спешу заряжаться и рыбачим, ребят. Все, пойдем. Ветер ужасный, ребята. Ветер ужасный. Ставим жерлицы. Штук 5 поставлю жерлиц. Посмотрим, что будет, не будет. Ой-ой-ой. Ребят, новый бур, новый шнек. Новый бур, новый шнек, ребят. Поздравьте меня. Все пришло. Так. Ух ты. Эх, окушок. Ребята, как его достать? Он развернуться тоже не может. Вот он, ребят, достал. Представьте. Только кинул. Только кинул. Где? Вот эту, ребят, только кинул и сразу пришел. Опа, ребята, вот они подошли, голубчики. Ребята, подошли голубчики.
Сейчас чуть замешкаешься и все, и уйдут. Все, ушли. Надо идти опять обуриваться. Опа, ребята, кушок сразу и сработка. Сработка. Он, Володя, тянет что-то. Поймал, нет? Ушла. Ушла у Володи. Ушла. А жалко. Эх. Куда же где-то начинает? Эх, опять он такой. Ну. Тоже какой-то большой окунь, блин, сорвался. Катана какой-то. Вот он. Вот он. Я его забагрил. Два крючка прям аж. Два крючка его. Ах. Вот тоже подошли, наверное. Красавчики. Опа. Да давай сюда, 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 сюда. Иди давай. Да. Куда, куда, куда? Хватит брыкаться. Вот он. Вот он. Красавчик. Вот он. Вот он. Вот он, красавчик какой. Че, поклевываете чуть, да? Да, что-то есть. Поеду это, проверю, где жерлицы. Да где-нибудь по дороге сейчас останусь тоже. Пробую. Там вот тут тоже пару луночек есть. Ну, там в одной луночке половил штучек 5, например. В одной 2, да. Короче, он такой. Он не стайный какой-то, видать. Подходит по одному, по два. Ладно, поехали. Нам бы всем по бурану, мы тоже поехали. Сработка здесь была. Попробуем эту лунку подразнить. О, была. О, была поклевка окуневая. Опа. Ветер, ветер, ребята. Ужасно попали. Ну, потепление. Опа. Опять что-то было. Только вы
Иисусе счастлив я всегда, только в Иисусе одна. Доверюсь я Спасителю во всем, верного друга я нашел лишь в нем. О, какое счастье другом быть Христа! Этого не могут выразить уста. Радость обретает сердце только в нем. В Иисусе, друге, дивном моем. Опа! Опа, вот он. Ребята, вот он кабан. Вот он. Кабан, ребят. Вот он, кабан. Что-то сегодня совсем прям точечно. Эх, ушел, а. Ушел прям. Такой классный кабан был. Опа. Ничего себе. Опа. Ребята, щука. Щука клюнула. Ребята, ничего себе. Вот он, ребята. Щука взялась. Эх, отдай. Отдай. Ну так полагаю, точно надо свои брать. Нет, вот эти штуки, да стой ты. Стой ты. Стой. Ребята, щука на вип взялась. Щука на вип взялась. Вот так, ребят, вот она была здесь. Опа, ребята. Обловил. Вип новый. Катана называется, ребят. Катана. И щучка взялась. Эх, запуталась, а. Не люблю, когда запутывается, вот, ребят. Опа. Опа, ребята. Что? Перебурился. Ох. Вот он. Перебурился чуть-чуть. Да что-то. Вот стоит чуть-чуть замешкаться, и рыба уйдет сейчас, если она тут есть. Вот она. На вип. А чё? Где тут в этом районе пасется рыба? Да что ты срывается, а? Это что, как это называется? Да что ты будешь делать, а? То ли зацепляется. Опа. Опа, ребята. Окуня. Окуня, ребят. Такие
ребята. Окуня. Окуня. Несколько штук. И все. Вот он. Вот он. Только заговорил про него. И он тут же схватил. Тут же схватил. А здесь вот так. Опа. Опа. Ребята. Ой, пурга, пурга. Опа. Опа-па-па. Опа-па. Вот и разловил я его. Пуржит, ребята, серьезно. Еще одна лунка. Ах, пальцы мерзнут от ветра. Все колом становится. Все прям колом. Прям пуржит. Эх, видали, как он не сработал. Только пальцы спрячешь и... Только пальцы спрячешь. И опять. Наконец-то. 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 Я его поймал. На вип только, ребят. Только вип. Вот он, ребят. Акушар. Акушар. Щука не хотит. Хорошо, отлично, отпал. Все, не дает больше. Больше не дает. Представьте, больше не дает. Эх, сошла. Опа.
Красиво отцепилась, ребят, сразу. Ну, окушок. По лункам бегаю. По лункам бегать приходится. По лункам, ребят. Ну что-то. Оторвала, говорит, жерлицу. Вовки. Ребята, оторвала, говорит, жерлицу. А у меня сработок нет. Живцы мертвецы стоят. Ах. Эх. Развернется. Эх, мучается. Может, я его зацеплю, забагрину. Ушел все-таки. Ушел, ребят. Эх, да что такое? Не хотели, а? Ах, заметает, а? Давай, где ты? Ау! Ты где? Ты здесь? Ты здесь или нет? Молчит. Да что ты? Опа! Опять неохота нырять, а? Вот нырять неохота, а, ребят? Вот он. Ушел. Забагрянуть бы его. Забагрянуть. Ну, никак. Второй уже, ребят, который здесь прям отваливается. Стоит вот он. Не забагрянешь его. Багорчик надо. Ну вот он, наконец-то кто-то поймался. Кто-то здесь поймался. Опа. Вот он, кабан. Ребята, кабан. Грамм 500, наверное, кабан такой. Оба. Еще один. Еще один, ребят. Еще один.
Подошли кабанчики. Надо успевать. Надо успевать. Кабанчики подошли. Стайка, видно, подошла. Это небольшой. Это небольшой считается здесь. Придется забрать его. Опа. Отвалился. Отлично. Отлично. Вот так, ребят. Опа. Разловился. Пойдем чайку подъем. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Так, все, начинаем послеобеденничную рыбалку от первого лица. На живца мертвеца жерлицы молчат. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Ай, какая у него жабра, у него. Жабра. Какая у него жабра. Подошли. Раздражитель. Опа. Отлично. Попался. Гаврик. Ох. Ах, ушел, а. Эх, как так отцепился-то, а? Как так отцепился? Ах, ха-ха-ха-ха-ха-ха. А как так отцепился? Ну что, ребят, время уже час. Еще немножко порыбачим. Видите, какое уже солнышко заходит, ребят. Ветер дует ужасный. Еще немножко порыбачим. И все, наверное. И на этом будем заканчивать. Так что, ладно, давайте немножко еще и складываемся. Жерлицы мои все промолчали. Кстати, по-моему, стрельнуло и опять улетело. Этот флажок улетел. Пойдем посмотрим, ребят. На этот раз, ребят, флажок улетел. Один раз я его догнал, сидел там. Ну, походу, здесь ничего нету. Походу. О, мотает. Ребята, мотает.
отпустим. Ребят. Мотает, мотает. Будем складывать, ребят. Что-то есть, ребят. Что-то есть. Идет. Идет. Идет, красавица. Идет, идет, как бы не обрезалась. Идет, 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 идет. Опа! Есть. Есть красотка. Ребята. Есть. Ух ты, как она далеко-то. Ребята, далеко. Далеко, а? Ой-ой-ой. Все-таки дождался я. Все-таки одна есть. Ой, пожерлица. Ребята, пожерлица. Кто-то одна стукнула. Теперь будем... Да что ты? Не могу никак щипцы достать. Ребята. Луна, ребята, видите, луна. Полнолуние. Полнолуние. Поэтому, может, такие ветра сейчас идут. Опа. Опа. На глазик. На глазик. Опа. Идем. Еще. Ну, маленький какой. Малец. Зацепился. Подошел, подошел. Опа. Так. Вижу. Дальняя. Так, сработка там, ребят. Пойду схожу. Наверное, фальшивка. Наверное. Будем складывать потихоньку. Вип я потерял. Вип катану. И не достать. И не достать. От лунки в сторону упала. Ах ты, ушел, ушел, ушел. Да что ты? Отдай глаз, а то твой выдерну. Ну вот такая, ребят, рыбалочка нынче.
Вот такая рыбалочка. Эх, больше жерлицы не срабатывают. Три сработки, одна реализация на жерлице. Так, что, все? Пойти туда, где камера. Пойти, где камера. Ой. Пойдемте, друзья, где камера стоит. Там посмотрим. Пораздражаем. Пораздражаем. Может, сюда подойдет сейчас. Пока. О, ребята. Вот он, подошел. Еще один. Еще один. Пришел, понюхал. И ушел. И ушел. Пришел, понюхал и ушел. Ну, где? Где вы? Где вы, где вы, где вы, ребята? Вот они. Опять подходят. Смотрит. Ну что смотришь-то? Раздражитель есть. Давай, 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 давай. Не хочет. Это сейчас клюнет. Этот сейчас клюнет. Тоже не хочет. И тоже не хочет, а? Вот что им надо? Вот что надо, а? Вот, что. 3. Опа. Ох, ушел. Ушел, нет? Вот он. Вот он. Вот он. Ну все, мы сегодня отрыбачили. Мужичок скажет, как мы отрыбачились. Как отрыбачились? Нормально. Нормально отрыбачились сегодня. Ребят, это первая рыбалка в новом году, 26-м, друзья. Так что сегодня неплохо порыбачили. Что поймал, вы видели. Вот сегодняшняя кучка. Так что, ребят, 2 щучки и окуня неплохие. Большая благодарность Володе с канала
Рыбалка для души 89. Так что он меня взял сегодня. Как-то уделил мне внимание, место. Там хоть в корыте ехал, но зато порыбачили сегодня. Правда, сегодня ветер, луна, ребят. Луна, полнолуние, ветрище. Так что все, друзья, не прощаемся. Господь продлит дни жизни. Встретимся еще на льду. Мы с вами не прощаемся. Еще встретимся на моем канале, даст Бог. Так что всем здоровья, мирного неба над головой. Ребят, всем пока-пока.